команда по гри, а потом, ответственно, на вопросы. Спасибо. Поздравляю мою команду с перемогой. Они сегодня показали, что настоящие мужики, даже после шота 2 0 когда, кажется, Ворска все держала в своих руках, они успели выйти из этой ситуации, и не только сравняться а и выиграть эту игру. Поэтому э, у нас еще шанс есть. Я и сказал, что будем биться до конца. Мы сегодня это показали на поле. И поэтому и последние два тура тоже постараемся вот, э, идти только на победу. Когда до команды, какие задания Интересно. Э, начало чемпионата, я когда пришел, э, Руководство ставило на первом месте развитие молодых футболистов, на втором месте попробовать остаться в высшей лиге, потому что 6 очков у нас было. И, э, но я, я с первого дня им сказал, чтобы наоборот первая задача у нас была остаться в высшей лиге, а на, на втором месте, чтобы было развитие молодых футболистов. У нас получилось так, что мы успели вот сделать то, что у нас еще шанс есть остаться в премьер-лиге и развивать молодых футболистов, которые вот, которым я даю шанс, и они с каждой игрой это показывают на поле. Поэтому те две задачи, которые ставили передо мной, я думаю, что мы Міс вот одну точно випавні це молоді футболісти, надо надію, що этот теж успеем виполнить. Будь ласка, що ви сказали футболістам під час цієї вимушеної паузи, тому що вона якраз і стала переломною в грі. і з вашого боку вийшла, здавалося б зовсім інша команда, яка взяла гру в свої руки, і якщо чесно, іворська вийшла зовсім іншою. Як ви використали цю паузу? І що сказали футболістам? Я им сказал, как и перерывы, когда шот был 1-0, что, чтобы не отпускали руки, чтобы играли такой же футбол, который играли и до Шота 0-2. Чтобы ничего не меняли, чтобы играли такой же футбол. Футбол больше еще больше, если можно постараться, еще больше как-то этот потому что 2-0 проигрываем. Поэтому они это и сделали, собрались, вы видели, когда вот даже перед началом, после после тревоги, они даже собрались опять, как и перед игрой, собрались все вместе и и бились бились до последнего, поэтому тут э, э, все понимали, что у нас это решающая игра за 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 борьбу для выживания, поэтому и они это и показали на поле. Да. По відділу дивився матч вашої команди зараз, коли команда забувала, що футболу розчинилася, вона сталася, можна сказати, навпаки, тому вникаючи контекст -то, 0-2, це якось взагалі мефалічне пояснення Це як Якась футбольна аномалія, яка в принципі... Ну просто який матч він зараз сприймається, якщо історично буде. Під фонарь як це можна взагалі пояснити якось? Ну, Эмоции зашкаливают, знаете, вот э, некоторые мои реакции тоже на поле, я не должен так вести себя, но после столько пенальти, знаете, и в наши ворота, и в их ворота, и после 0-2, когда сравниваете на 2-2, э, вы просто не можете вот э, держать себя как-то, чтобы был примером другим, поэтому э, мы все, все сегодня, то, что делали, кто-то там ошибся, кто-то не ошибся. Все равно мы люди, которые, вот, скажем, учимся на своими ошибками, чтобы больше таких ситуаций не было. Но все равно э, я благодарен своей команде за то, что они проявили опять, как и раньше, характер э, и бились до конца, и верили в это, что они могут выиграть. Вот это самое главное, потому что... Э, э, после 0-2 на выезде с такой командой, как Ворск, с такими футболистами, как у Ворск, знаете, и не сдаваться, а верить. Даже после первого гола я почувствовал, что они могут, могут этого сделать. И насколько они радуются даже этому первому голу. Поэтому... Э, я все равно и говорю и буду говорить, насколько я был злой на них против после Вереса, потому что не выполнили мою установку. Настолько я им благодарен, что они сегодня выполнил ту установку, которую мы требовали перед футболистами. Да, сегодня мы играли очень открытый футбол, да, много моментов было и которые они не забили, но немножко нам не повезло, а самый больше нам помог Кемкин, который много моментов и два пенальти потошил. поэтому то, что я и говорил, что вот Кемкин один из этих молодых футболистов, который вот действительно показал высокий уровень за вот этих последних 3-4 месяца.